И следующую песню я хочу вам спеть. Эту песню любит, наверное, весь наш оазис. И не только. Эта песня принесла мне победу на Витебском большом международном фестивале, на Груши. Ну, в общем, это песня, которая, как сказал Толик Шенберг, «Юлька, это другой уровень совсем. Пой ее в конкурсе!» Песня «Амулет». Паучок по паутинке с потолка, деревянная шкатулка, тертые бока, заколдованное царство, что же здесь в ней лежит, мое богатство, все как есть, а полна коробка бусин, черных и цветных, что же, Господи Иисус, сделать мне из них. Соберу пока навскидку, там видней много черных, надо нитку подлинней. Собираю я от скуки их не счесть, и потери, и разлуки, все как есть. Получилось ожерелье не поднять, только нет, с него веселья лишь седая прядь, а на дне всего осталось три цветных. Боже мой, какая малость, что мне с них? Не получатся ни бусы, ни браслет. Соберу из этих бусин амулет. Пусть хранит меня ткочек, пусть со мной обходит ямы, пусть в виду проносит мимо ложь и лесть. Это маленькая дочка, а голубенькая мама, а янтарная любимый. Сейчас хочу пригласить на...